Здравствуйте, мои дорогие друзья! Смотрите, какая красота! Радуга! Нужно скорее загадывать желание. А я очень хочу, чтобы прошел хороший дождик, все хорошо взошло, все были живы-здоровы, все наладилось и было самым лучшим образом. Вон какой жук шикарный облюбовал мою сон траву. Такой ветер. Сегодня было очень жарко, и те тюльпаны, которые на солнышке были, наверное, уже и отцветают. Но зацветают вот такие нежнейшие лапочки. Сколько красоты невероятной. Я сегодня сажала, полола, и вот для чего мне чистотел. Чистотел моя лучшая мульчировка при посадке. Под ним более-менее долго сохраняется влага. Ветки это, конечно, еще лучше, но где их взять? А вот чистотел хотя бы какое-то подспорье после посадки. Ветер усиливается. Неужели гроза в начале мая? Наконец-таки. Ну что, всем всего хорошего и здоровья, а то здесь уже что-то летает.